Говорят, один ребенок может задать столько вопросов, что ни один взрослый не ответит, а я постараюсь. Почему снег скрипит под ногами? Почему снег скрипит под ногами? Снег заскрипел под ногами, значит мороз скрипчает. Часто говорим мы. А почему же все-таки снег скрипит под ногами? Когда мороз слабый, снежинки под ногами неслышно спрессовываются и тают, а потом превращаются в лед. Но если же мороз сильный, снежинки под тяжестью ног не тают, а ломаются. При этом каждая снежинка издает тихий, совсем неуловимый звук. Но если мы наступим сразу на множество тысяч снежинок, то чуть слышимые звуки сливаются в громкий скрип. Ученые подсчитали, что если на одну чашу весов положить копеечную монету, то на другую для равновесия придется поместить около 10 тысяч снежинок. Из чего состоит снег? Снег состоит из снежинок, из кристалликов льда. Это известно каждому. Но вот только что выпавшим снегом доверху наполнили кастрюлю. И поставили ее на огонь. Снег быстро исчез, а на дне кастрюли осталось немного воды. Из 10 литров снега получился всего 1 литр воды. Значит, на 9/10 снег как бы состоит из воздуха. Воздух – плохой проводник тепла, потому-то снег и не дает охлаждаться земле. Мы даже иногда говорим, что снег греет. Во всех вещах, которые нас греют, содержится много воздуха. В шерстяном трико 96% воздуха, в хорошем мехе 39% воздуха. Это значит, что шерстинки меха задерживают почти в 50 раз больший объем воздуха, чем занимают сами. В хлопчатобумажной ткани, которая греет гораздо хуже, воздуха содержится всего 50%. Откуда берутся морозные узоры на окнах? Кто не любовался зимой чудесными картинами на окнах? Эти картины часто напоминают то пальмовые леса, то ветви елей, то мхи или шайники. Как же получаются эти причудливые узоры на окнах? Морозные узоры на стекле – это скопление крошечных кристалликов льда. Образуются они из паров воды, которые в большом количестве всегда находятся в воздухе. Зимой в комнате около стекол воздух сильно охлажден и не может уже удержать всех паров. Часть водяных паров оседает на стеклах и превращается в кристаллики льда. В первую очередь эти кристаллики льда образуются на мельчайших неровностях стекла. Именно множество кристалликов льда и создают эту чудесную картину, которая украшает зимой оконные стекла. Из всего снега, выпавшего на земном шаре, не найдется ни одной одинаковой по структуре снежинки. За всю историю была зафиксирована самая большая снежинка во всем мире. Во время снегопада в 1987 году, 28 января, в Форт Койе, штат Монтана, США, найденная снежинка имела диаметр 38 сантиметров, и это при том, что обыкновенная снежинка имеет диаметр 5 миллиметров. Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает ложится.